Как и обещала, тестируем дальше. Итак, сегодня у нас в посудомойке крышечка от соковыжималки, чашки. Вот они. Одна такая, другая такая. Я их уже вниз поставила, ну то есть это вообще чистенько, чтобы посмотреть, что будет. Два блюдечка. Вот вы видите, желтизна есть. На втором, в принципе, ее совсем-совсем немного. Сзади чисто. Пластик у нас, ну как бы, можно было бы немножко его обмыть. Это не та грязь, которую надо очень тщательно отмывать. И внизу у нас будет вот, с более грязным пятном крышка. Тарелка, к сожалению, одна. Вот она такая, ну, в принципе, я ее помыла уже под водой. Вилки, ножи, ничего такого страшного там нету. И вот я решила попробовать, сейчас я поставлю, что ж такое, попробовать вот кастрюлю. Вот такая у нас кастрюля, как вы видите. В принципе, не очень там уж грязно. Ну, вот это вот пятно, что-то тут, да. Это даже не пятно. Сейчас я его чуть-чуть есть. Вот такая вот у нас кастрюлька. Внутри, да, вряд ли она отмоется. Она немножко все-таки у нас уже видавшая подгоревшую еду. Итак, ставим. Наверное, даже будет лучше поставить вот так вот. Сейчас я немножко ее хорошо поставлю. Секунду. Я решила еще одну кастрюлю поставить. Она тоже у нас, ну, вот такая вот такой чистоты. Вот сейчас попробуем. Вот так вот она выглядит. В принципе. Ну, почему бы не обновить немножко вот на краях. Мне не нравится. Видите, какая она. Давайте мы ее тоже поставим сюда. И попробуем помыть. Так. Все здесь есть. Это есть. Итак, загружаем.